Всем салют! Сегодня сделаю короткое видео, в котором расскажу об итогах чуда первой недели, чуда в нашей группе, и поделюсь своим мнением об авангардах. Авангарды начали атаковать наши союзы в нашей группе с ночи, некоторые, да, там рано утром. Атаки были не сильные, все поначалу легко справлялись, смеялись, а вот уже во второй половине дня, да, атаки приобрели немножко другой характер. И, соответственно, начали пробиваться даже очень сильные союзы, да, союзы, которые обладают топовыми игроками, не смогли удержать некоторые, да, их. И один из топовых союзов, да, как Level, даже тоже был пробитыми. Союз SSD был атакован авангардом 4 раза, а на Фан авангард сходил с утра на одних из первых, да, такой слабой атакой. И потом еще раз ходил во второй половине дня воскресенья, да, уже там 5 сильными атаками. Идет 5 мобилизаций, 5 очень сильных мобилизаций идет, да, то есть сейчас вот посмотрим по чуду, все будет видно. И как бы на более слабые союзы, да, там идет мобилизации чуть другие, не такие сильные, да, то есть здесь мы видим по 100 миллионов потери у них, вот, 80, потом 89, 100 и все больше, да, соответственно, мощь растет. Неизвестно, будет ли расти мощь мобилизации авангарда, да, то есть сила героев их с каждой недели. Если это будет так происходить, то на вторую неделю может еще мы там SSD с фаны выдержат, но если пропорция будет увеличиваться, да, на третью, четвертую, и эти союзы не выстоят, да, и получится, что судьбу победителя в чуде будут решать не союзы между собой, да, там совместно атакуя друг друга, а именно, ну, авангард, да, кого больше пробьют, кого меньше пробьют, причем мобилизации довольно-таки разные будут, и, соответственно, на кого больше прошло мобилизации, на кого меньше. Опять же, очень много затрат в ресурсном плане, да, потому что, ну, и потери у союзов тоже не маленькие, да, там по 50, вот, видите, миллионов от этих самых, от авангарда получается. Вот. Это тоже лечение незапланированное. Поэтому на самом деле динамика боевых действий в этом чуде на порядок ниже из-за этого их авангарда, да, потому что очень многие, ну, тратят очень много ресурсов, даже средние союзы, да, на них авангарды ходят более слабо, но при этом все равно потери высокие, лечиться нужно, ускорение нужно тратить, и, соответственно, некоторые союзы воюют между собой, да, там заводят друг на друга одну-две мобилизации. Потом хлобысь приходит 5 атак от авангарда, да, то есть не успеваешь лечиться. Соответственно, некоторым это мешает, да, то есть никто ж не видит, когда какая атака идет, да, соответственно, бывает пересечение авангарда с атаками от другого союза соперника, и получается, что авангард помогает сопернику вас пробить. То есть он очень, ну, на мой взгляд, не очень хорошее новшество, да, которое появилось у нас в чуде. Мне не нравится, но это субъективно мое мнение. Возможно, кто-то наоборот рад. Также можно атаковать авангард, но это тоже не принесет очков, да, там, слабым союзам или игрокам не сильным, да, то есть что можно пойти там и получиться, там, заработать очки убийства, войти в рейтинг. Нет, там не получится, там тоже стоят очень сильные герои, которые один может там разбить мобилизацию от средненького, слабенького союза, даже всю. Тоже там не прославишься. Поэтому такое, на мой взгляд, нововведение не фонтан. По поводу ситуации на сервере у нас все пока на стадии такой разведки боем, да, то есть топовые союзы фаны и SSD друг с другом пока не воюют. Опять, да, то есть откладывают это на последующую неделю. Вот, потому что присматривались и к авангарду, и присматривались к соперникам. Вот, со всеми остальными союзами в основном попробовали, повоевали, да, фан так вообще со всеми, по-моему, повоевали. Они пробивали и левел, и мат пробивали, соответственно, да, то есть, вот, ну, пятерка у нас топовых союзов такая, какая должна быть. У нас 3-й левел, 4-й мат и 5-й рок, да, то есть, единственное, что вот все свои К-18, они довольно-таки сильный союз, они объединились в этот раз, но, я так понимаю, их сейчас искать не буду, вот, они
Их довольно-таки сильно там били и фаны, и, наверное, мады. Соответственно, они чуть-чуть просели. Но опять же, отставание у них не очень большое от 5-6 места. Поэтому ну, все шансы у них в топ-5 попасть есть. Да, то есть побороться с Роком они смогут. Вот, как минимум. Поэтому будет довольно-таки интересная борьба у нас за 3-е, 4-е, 5-е, там, 6-е место. Вот. Точно так же, как борьба за 1-е, 2-е, 3-е место тоже еще не решилась, да, то есть отставание тех же Level сейчас не очень большое, да, то есть у них, ну, на этот, если в прошлое чудо у них там было, ну, несколько десятков пробитий уже в самом начале, то здесь у них ситуация довольно-таки не критична, всего 10 поражений, да. В принципе, если какие-то союзы соберутся и начнут атаковать все вместе, или SSD, или FAN, да, то вполне возможно нанести им, ну, соответственно, если FAN пойдут на SSD, и вместе с ними пойдут все остальные союзы, да, там и Level, и ROG, и MAT, и К-18, образно говоря, да, соответственно, пробить их больше 10 раз будет не проблема. И, соответственно, скинуть со 2-го, там, даже сейчас с 1-го места на 3-е, на 4-е тоже всем вместе можно будет. Поэтому сейчас все играют аккуратно, осторожничают, пытаются как-то наладить какие-то связи, как с кем-то договориться, все это на стадии такой. Поэтому динамика из авангарда же упала, и все на стадии планирования и, как сказать, развертывания. Я думаю, со временем, конечно, бои будут более ожесточенные, но это покажет дальше. Скорее всего, начнется это все с 3-й недели. 2-я неделя тоже будет похожа на 1-ю. А вот 3-я, 4-я неделя уже будут более активными. И все зависит от того, как авангард будет усиляться. Если он будет все сильнее и сильнее, то закончит, скорее всего, он на 1-м месте, а не какой-то союз. Ну, это, надеюсь, шутка. Хотя в каждой шутке есть доля шутки. Вот, на этом пока все. Всем спасибо.